Добрый день, дорогие подписчики и зрители канала. Картошка подрастает, надо окучить. Сорняк также стремится ввысь. По картошке. Первая борозда, она у меня посажена той картошкой с прошлого года, которая толком не прогрелась. Находилась в помещении с малым содержанием тепла, и ростки она по сути не дала. Последующие борозды, картошка лежала в тепле, то на солнышко, то в тепло. Ростки дала она такие сантиметра по 3, по 4. Вот, в лунке я это все засаживал, и вот уже по всей длине практически во многих местах она уже поднялась. То есть получается первая негретая борозда, в ней вообще даже, вот единственная вот картошина, и то возможно это прогретая попалась. Последующие борозды также были все с прогретой картошкой, с ростами, и в конце последние 6 борозд тоже не имеют, картошка не прогретая. Там, где прогрето, все уже встало. Хорошее наблюдение для того, чтобы знать, надо ли греть картошку или не надо. Надо ли ждать, чтобы она дала ростки или нет. Здесь мнения расходятся. Кто-то не греет, а сразу садит картошку и ждет, пока она подымется. Кто-то греет и получает результат более быстрый. На фоне этого я делаю заключение, что картошку нужно прогревать, чтобы она дала ростки. Окучивать буду сейчас на 3-й передаче, и потом буду обрабатывать, скорее всего, лазуритом. Так же, как видно сзади. Сегодня 6.06, 6 июня. Сзади овес уже всходит, сейчас покажу ближе. Сдалека-то красиво, сблизи не так, конечно, больше проплеши, но сдалека все зелененькое. Первая борозда, как вы видите, картошка в принципе отсутствует. А гретая картошка заранее прогревалась, ростки по 5 сантиметров, тут все хорошо. А вот овес прорастает хорошо. Там, где следы мои, вообще земля сырая. Прям сырая земля. Там, где я не наступала, фреза ходила, там земля сверху сухенькая. Внутри она все равно будет сырой. Собака не дает поговорить. Так что сидираты растут. Пускай не в таком объеме, как хотелось бы как газонная трава, но, возможно, она так и должна расти. Я не сильно сталкивался с сидиратами и не могу сказать, какую плотность они должны занимать, сколько на сантиметр квадратный или на метр квадратных ростков. Пока результат меня устраивает. Уже они, сегодня 6 число, сидираты, овес сантиметров 7-8, а то и 10. Мороз картошки не коснулся, во-первых, потому что ее и не было. Как-то, когда заморозки были сильные, как я смотрел, там у людей ботва уже по 20 сантиметров, по 15 повырастала, а то и 20 железных было, и мороз ее подморозил. Сейчас, одевая окучники, буду окучивать на 42 или 43 сантиметра, сейчас проверю, как и вначале закрывал. Основная цель здесь удалить сорняк. Ширина 43 сантиметра, первое окучивание в этом году. Больше добавить пока нечего. Опорные пятки где-то попробую на 6 сантиметров поставить. Надо, похоже, окучники ставить уже, так как сорняк проглаживает и не обрывает. Либо опускать окучники, чтобы они больше землю закидывали, либо поставить окучники уже. Сейчас попробую окучники, опорные пятки опустить, точнее не пустить, приподнять, посмотреть эффект.
Результат, в принципе, неплохой, но как бы хотелось большего. Но надо навыки нарабатывать. В общем-то, только в конце у меня что-то не так пошло. Ну-ка, попробовать еще назад проехать. Пока оставлю так, как есть. При следующем окучивании, наверное, будем больше заужать. Ну, пока что погоняю так. Сорняк, в принципе, весь посрывало, но то есть они болтаются такие полудохлые. Корневая у них открылась беленькая. Вопрос, насколько это навредит им, сорняку. Ладно, ради эксперимента доезжу как есть, чтобы на будущее знать, в какую сторону отталкиваться. Либо уже при последующем окучивании буду просто сразу заужать окучники и меньше поднимать землю. Но пока в данном случае отъезжу как есть. Просто приходится по 2 раза одну и ту же борозну проходить, чтобы больше растормошить сорняк. Также скажу, что я просто в большинстве тут я пропустил. Надо было лазуритом обрабатывать раньше. Но не до этого. Забот и так полон дом. Не могу сказать, что я сильно доволен результатом. Правильнее было здесь его все же заузить окучники и каждую борозну проходить отдельно. Корни у сорняка весьма длинные. Так, ну, наверное, я так и буду делать сейчас, потому что первый результат считаю не совсем удавшимся. Сейчас я заужу, уменьшу размеры. Ну, короче, сейчас поэкспериментирую, буду держать вас в курсе. Получится, не получится. Что, как бы результат меня этот не устраивает. Вот так просто. Так что вот так. Вот он основной минус сморгонских окучников, что они предназначены для работы на 60. Если вы борозны делаете 60 сантиметров, у вас большой диапазон рабочий размаха крыльев. Дальше играетесь как угодно. Если как посадка на 70, как в моем случае, не хватает возможности окучников закрыть полностью картофель. Надо либо наращивать крылья, как многие делают, просто крылья наращивают, и тогда работаю дальше уже спокойно. Либо, как я буду делать сейчас, также индивидуально подходить к каждой борозне. Поставлю сейчас уже окучники и каждую борозду индивидуально пройду. Ну, в принципе, как я и сейчас это делал, индивидуально, по 2 раза проходил. Но в данном случае вот так вот, как есть. Хочу все же засыпать полностью гребень, чтобы земля поднялась и засыпала и поднявшийся картофель, потому что он еще не сильно поднялся, его можно спокойно засыпать. И заодно продрать проса куриная. Ну вот у меня в основном мой сорняк это проса. Ну вот так вот. Сейчас уменьшаю. Уменьшаем по 3 сантиметра для начального эксперимента. Глубину пластинок и опорных пяток не меняю, оставляю 3-4 сантиметра. Ширину также оставляю 43 сантиметра размаха крыльев. Уменьшаю на 3 сантиметра по 3. Получаем вместо 70 64 сантиметра ширину межокучников, центров окучника. Не скажу со всей уверенностью о том, что и второй результат, второе окучивание меня удовлетворяет полностью, но все же немногим лучше первого. Немного лучше первого. Тоже куриная проса, короче, вот сорняк, который у меня тут в основном преобладает, стал больше
больше сорвали его, больше где-то погребли под землей. Картошку полностью не засыпать. Наверное, самое правильное будет все же наращивать окучником крылья, держать их в первой позиции на 70, и чтобы их крылья были шире и закрывали с обеих сторон. Это будет самым правильным решением, вот как многие делают, наращивают окучники. В остальном эксперимент окучивания нормально, в общем-то, ну, скажем, ну, я бы сказал, по пятибалльной системе 4 с минусом. Ну, тут, возможно, опять же, у кого какая земля. У меня суглинок, земля не так хорошо поднимается, укладывается, засыпает. У кого преобладает песчаная почва, как у друга на Гродненщине, у него песчаная, ну, влаги меньше, но именно окучивание, засыпка происходит значительно эффективнее. Но при этом у него земля, как пыль, можно взять и ветром раздует. Моя же земля вся падает вниз. Она вот, ну, сырая земля, то есть у меня тут вот влажности хватает. Уже дождей не было, ну, реальных дождей, качественных дождей не было со времен снега. Вот когда снег был, тогда и дождь был. С тех пор брызги были. Был дня 4 назад дождь был. Ну, промочило 3 миллиметра почвы. В общем, я там проверял. 3 до 4 максимум. В общем, дождей. Ну, сейчас дождей нигде нет. В этом же ролике я сейчас пройдусь лазуритом. Посмотрю, как его используют, и посмотрим, что будет дальше. Так как картофель у меня еще не поднялся, а поднялся, ну, где поднялся, там не сильно. Обработаю я все это лазуритом. Растворял 15 грамм на 3 литра на сотку. В общем, сейчас все покроем лазуритом, посмотрим, откуда дует ветер. Ну и, в общем-то, и все. На этом пока что эпопея с окучиванием и работой с сорняками будет окончена. Иду задом, чтобы не наступать на свои следы. В общем, все, лазуритом обработали, окучили, сделали все, что смогли. Птички налетели, тут драку устроили на свежеокученную почву. Все ждут, пока я улечу. Надеюсь, им лазурит не повредит. На этом все.